Вы не прифигели? Ломайка. О, какой сегодня прекрасный день. О, смотрите, это же Великий Кедр там вдалеке. И там тот самый домик, который мы там играли. Помнишь? Ага. А пойдемте в гости к Сереже. Ну пойдем. О, привет. Привет, смотри, что я тут тащил. Тут весь класс какой-то возле Сережиного дома. Ага. Интересно, что там? Доброе утро! Пора пить водку. А вот и прибыл поезд. Эй, ребят! О, привет. А вы что тут делаете? А что тут у вас происходит? Да тут вот такое дело. Сейчас наш весь класс идет на экскурсию такой город Вадлер, где там море есть. Ого! О, вот это да! Интересно. Надеюсь, что нас приглашат. Да. О, Рим, простите, пожалуйста. Я сегодня уезжаю на работу в ночную. Не могли бы вы проглядеть за моими животными? Еще можете за ими присмотреть. Пожалуйста, я вас умоляю. Ну ладно. С животными в экскурсию можно потерпеть. Так чего же мы сидим? Скорее залезаем в поезд. Несколько минут спустя. Денек сегодня был. Кстати, спасибо, что ты нас познакомился с своим классом. Да не за что. Спокойной ночи. Завтра мы уже приедем. Да, спокойной ночи. Уже приехали. Здравствуйте. Я принцесса королева Драмботи. Я очень добрая и справедливая. И я защищаю большой замок Аурадона, в котором хранится в большом темном замке. А что это у вас тут за звери? Я Кетти, а это Зубаркет, Крэш, Крошка, Борька, Редди. А тебя зовут, как я постоянно забываю твое имя. Ряк-чики-бряк. Привет, вот. Какие у вас красивые имена. Мы будем хорошими друзьями. Мы будем проводить разные экскурсии. И сейчас вы будете строить домики, в котором вы будете ночевать. Ура! Минут спустя. Какой домик будем строить? Ну, тот, который похож на медвежью берлогу. Ну, нехорошая мысль. У нас кубиков нет. А ведь знаешь, у меня есть идея. Давай будем ломать все домики, и мы там можем построить свой домик. Давай у этих девчонок сломаем. Во, красивый дом. Вот ваш, получайте. Нет! Что у вас случилось? Сережа со своим другом сломали наш дом. Ну хорошо, что я засняла все это на камеру. На камеру?
минут спустя. Здравствуйте, мы собрались здесь, чтобы сообщить о неприятнейшее известие. Сережа сегодня со своим другом грибил. О! У нас даже есть видео. Вот, посмотрите. Вот, да, вот посмотрим, вот на самом деле. Вот, смотрите. Не ломай. Вот так вот. Ломаешь, да, вот это вот, ломаешь. Смотри, к чертям ты ломаешь, что? Мне это рассказывают, чтобы это для хорошего что-то смотрите, что-то хорошее, полезное сделать. А вот так и к этому году все приходит. Вот королева, вот вы видите, что это за безобразие? Ах, да, вижу. Это вот вам ломать нравится. Вот вам нравится ломать. Вот ломать вам нравится. Вот это вот не строить, а вот ломать. Да, вам нравится. Вот реально ответьте, зачем вы сломали? Воля. Ну и зачем? Лучше бы вы не ломали этот дом. Ломать. Да, нравится. Да, сейчас. Не повезло. Сейчас, ломать нравится, да? Ломать будем. Ломать будем, да? Постой, ничего не делай нельзя. Вот сейчас вот, давай ломать будем. Не надо было это. Ломать будем, давай ломать будем. Не надо, не ломай. Давай ломать будем. Не надо. Ломать. Давай ломать будем. Не надо ничего ломать. Ты реально хочешь сбить их дом или что? Да потому что ломать им нравится, ломать. Вот смотрите, вот вы сейчас так будете делать, он вам реально сломает. Сейчас он вам пока предупреждение делает. Какие предупреждения? Надоело предупреждать. Это не предупреждение, уже просто... Ну ты чё? Прошлого раза. Да? Ломать, да, вам нравится. Нет, зачем? Ломать, да, вам нравится. Ломать вам нравится. Ломать вам нравится. Я ваш грифер сегодня. Я сегодня ваш грифер. Зачем? А зачем ты сломал? Не надо было. Не надо было себя так вести. 2 дня спустя. Просто мы домой прибыли. Да, я вот помню этот Сережа, он гриферит. Да. Вот как ему не стыдно, а? Надеюсь, что он больше так не будет. Да, я вот тоже надеюсь. Нет.